Akşam şerifiniz hayırlı olsun. Bugün Kırım işgalinin 741. günü. Son hadise vakalarıyla sizni zaman takımı tanıştıracak. Rusiyanın Donetsk mahkemesinde Nadezhda Savchenko o'zining so'nggi so'zini aytdi. Savchenko xuru açılığının devam etilmesi hakkında bildirdi. Savchenko'ga mahkeme hukmini mart 21'sinde bildirecek olalar. Rusiya prokuraturası onu iki jurnalistinin öldürülmesinde separatistler takımına nisbetten yapılacak suikastlıkta ve Rusiya sınırının kanunsuz geçmesinde kabatladı. Rusiya prokurorları Ukrayna uçucusunu 23 yılga kadar azatlıktan mahrum edecek olalar. Savchenko ve onun koruyucusu ise bir sıra deliller getirip kabatını red eteler. Lakin Rusiya mahkemesi onların delillerini koz ogune almağa istemi. Хочете показати свою силу, покажіть. Тільки пам'ятайте, що ми граємо на моє життя. Ставки високі і виграю я, бо мені нічого втрачати. Я продовжу цю голодовку, якщо рішення буде винесено пізніше, ніж через тиждень. Bugün Ukrayna prezidenti Petro Poroshenko Türkiye'de iş ziyaretinin bulundu. Delegatsiya sırasında prezidentin ömür arkadaşı Marina Poroshenko, Kırım Tatarlarının lideri Mustafa Cemilov, Kırım Tatarlarının Bütün Dünya Kongresi'nin prezidenti Rifat Çubarov. Ziyaret çerçevesinde Ukrayna prezidenti Türkiye prezidentine Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye'nin Yukarı Milli Toplaşı'nın reisi İsmail Kahraman ile görüştü. Görüşük devamında Ukrayna ve Kırım Tatar cemiyetleri, Kırım Tatarların akları ve Kırım Yarımada'nın Ukrayna terkibine kaytaruf meseleleri müzakere edildi. Сьогодні, в цей день, відбувається тиск не лише на представників кримсько-татарського народу, но і в Донецьку відбувається, в Донецьку-російському відбувається фарс у вигляді незаконного судилища над українським воїном, офіцером Збройних сил України Надією Савченко, де брутально порушуючи всі міжнародні права, без жодних звинувачень, вже майже 2 роки тримають українського героя за ґратами. І останні дні ми вжили всіх можливих заходів для того, щоб забезпечити міжнародний тиск на Росію, як з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, інших наших держав-партнерів, вимагаючи негайного, без будь-яких умов, звільнення Надії Савченко з в'язниці і повернення її на Україну. Savchenko'ni Ukraynaga yollasalar, o açlıqni lag'u etecek. Bunu Nadezhda Savchenko'nun advokati Mark Fegin bildirdi. Onun fikrince Kreml xalqaro baskısı altında buluna ve mezkur vaziyette bu yekeni doğru karardır. Если без потери лица Кремль не готов оправдать Савченко, что было бы и законным, справедливым, и правильным, и дополнительно честным, то тогда, видимо, следует сейчас уже обещать Савченко ее отпуск для отбывания наказания в Украину. Это единственный путь, и не только для того, чтобы прекратить голодовку, но и для того, чтобы выйти из этого кейса достойно. В связи с тем, что голодовку она не прекращает, сухую голодовку, уже сегодня появились новые симптомы, дополнительно к осложнениям работы сердца, у нее наблюдалась тахикардия, в дополнение к нарушению терморегуляции. Сейчас она чувствует лихорадку, у нее температура, вместе с тем она нашла в себе силы выступить с последним словом. До вынесения приговора почти 2 недели на сухой голодовке столько человек продержаться не сможет. Она будет либо подвергнута насильственному кормлению, либо умрет. Поэтому я считаю, что то, что сейчас консолидированы все силы, как политические, так и общественные, по всему миру в поддержку Надежды Савченко, это должно привести, безусловно, к реальному результату, а именно ее освобождению.
Бүгін Ахтем Чигозны азат етежек еділер, ләкин о аляда сизода бұлына. Адвокат Николай Полозов айтқанына көре о Чигозны сербестлікке чықарма жақларыны біле еді. Ләкин махкеме өз қаталарыны түзетежеклеріні бекле еді. Енді бұл махкемеде тарафындан қанунлар бозылуының эсас дәлеледір. Мезлес рейсінің муавини 2014 сенесі февраль 26-сында Қырым парламенті бинасы янында күтлеве низамсызлықларының тешкіл етілмесінде қабатлайлар. Он находится сейчас в распоряжении российских властей. Его по российскому уголовному делу российский же суд заключил под стражу и продлевал в течение года. Последнее продление было 25 января текущего года на срок до 8 марта включительно. После этого его должны освободить. Вот сегодня 9 марта, никакого судебного решения, что он может оставаться далее под стражей, российский суд не выносил. Продлить срок содержания под стражей можно только в открытом судебном заседании с участием самого подсудимого, с обязательным участием, и с участием его защитника, в ходе которого они могут представить свои доводы, почему продление стражи невозможно. Этого сделано не было. Таким образом, на текущий момент нет ни одного законного, полузаконного, незаконного решения, по которому Ахтем находится под стражей. То есть фактически из статуса обвиняемого его перевели в статус заложника. В пятницу я буду на судебном заседании по делу Ахтема Чайгоза. Там, безусловно, они постараются уже нормально продлить, насколько это возможно в российских условиях, меру пресечения. Но совершенно очевидно, что для Европейского суда это вопиющее нарушение, от этого никуда не деться. Не стоит питать иллюзий, что вот российская власть похватилась и отпустила заложников. Нет, конечно, этого не будет. Но это то, чем мы можем воспользоваться в основной части борьбы за освобождение как Ахтема Чайгоза, так и всех остальных крымских татар, которых незаконно преследуют прежде всего по этническому признаку. Ахмет Житте Кобзарның doğan күнінде Қырым сакинлері оның абидесіне чечеклер кетірділер. Ишғалжы акимиет акциялар кечірмеге ясақ етті. Кечкен сенесі акция инсанларының яқалануынен ве махкемелерінен екінленді. Фалиетчілерінің бірісі махкеме қарарыны бежермейіп Украина шарқына yol aldı. Ахметчет Сакина Александр Кравченко Тарас Шевченконың doğan күніні Донецктегі Зайцево қасабасында женкеверлерден бірнеше километр ұзақлықта қайдеті. Мұнда оны Қырым оларақ танылар. Я мамі передаю вітання. Зі мною все добре. Кечкен сене айны март 9 күні Александрны веда екі фалиетчіні Ахметчетте Тарас Шевченконың елығына қайдетілмесі үшін яқалаған еділер. Украинская символика для чего? Вообще-то это разные ленточки. Я купил их в обычном магазине. Егітні қырсатке мечбүрі ішлерге желп еттілер. Эсас себеп, о шәрінің doğan күнінде қанонсыз шекілде мавы сары шәрет таққан. Ишғалчы махкеме Тарас Шевченконы Украин шәрі оларақ танымады. Так как в период жизни Тараса Григорьевича Шевченко Украина не существовала, а была составляющей частью Российской империи. Судом установлено, что я 9 марта 2015 года был Тарасом Григорьевичем Шевченко, проходившим 9 марта 2015 года в парке имени Гагарина в городе Симферополе с 11 до 12 часов. 26 yaşlı егіт емен о қануны бозмады. Оның үшін махкеме қарарына бечермеге рет етті. Бұның еріне Украина қытасына yol алды. Запорожьеде арби комиссариатқа келіп, Украина силялы құветлеріне қошылды. Шымды о 57 бригададаки мотопехотаның 42-ші батальонында қызмет еді. Тут реально стріляють, тут літають кулі, прилітають міни, тут гинуть хлопці. Звичайно, що треба захищати свою країну, що це обов'язок кожного громадянина. Бұл елі кешкен сене кібі Ахметчетте Тарас Шевченконың doğan күніні қайдетмеге ясақ етілер. Ишғалчы акимиет акцияларын кешірмеге рұқсет бермеді. Шәрінің абидесі янында тұрған тазе чечеклер есе шуны итбатлай ки, Қырым пайтақты Украина век авзарыны рет етмей. Эльвина Сидбулаева, Заман, АТР.
Чернобыль зонасы более етіп интернет-блогер Алексей Владимирович семейс ялысына адландырды. О курорт шерінің мушкуль вазиетні тасфир еткен видеоны чыхарды. После того, как в марте 2014 года полчища правосеков и бендеровцев, украинских неонацистов, не смогли попасть в Крым на поездах дружбы, Крым был спасен. И что же сейчас происходит на набережной Семииза? А на набережной Семииза происходит такое, как будто бы полчища правосеков и бендеровцев все-таки попали на поезде дружбы в Крым и устроили здесь руины, развалины. Разваленный город, разваленный Семииз. Такое впечатление, что я сейчас нахожусь не в Семиизе, а где-нибудь в Чернобыльской зоне, например, в Припяти. В таком месте, откуда ушли люди. Нуман Челбеджихан адлы батальонның аскерлеріні уруш тарзына ве ажиле тебе ярдым көстірілмесіне угреттелер. Чунгар кырыш ноқтасында тренинглеріні тәжірибелі идманжылар кечірділер. Волонтерларның айтқанына көре бөлі межгулиетлер мунтазам шекілде кечірілежек. В поле мы можем идти стволом вниз, двигаться, в случае чего выкинуть. Но когда идет зеленка какая-то, мы идем, оп, вынесли. Что татары, что русские, что украинцы, все мы граждане Украины. Поэтому наша цель и задача прежде всего это мир и покой на нашей земле. Сегодня обучали бойцов медицинской тактике, доврачебной медицинской помощи. Обучали бойцов тактике ведения боя. Но самое главное, обучали их тому, чтобы они умели выжить и никогда, не дай бог, не применяли тех навыков, что они получают. Наша основная цель – показать ребятам из батальона основы работы с оружием, работы в группе, тактические основы, для того, чтобы было понимание, что делать, как себя вести в каких-то экстренных ситуациях, для того, чтобы они становились сильнее, мощнее и организованнее. Сегодня нам проводили инструктаж для того, чтобы как оказать бойцу при потере сознания, потере крови, как остановить кровь и, в общем, оказать первую медицинскую помощь. Доставили нам очень хорошую аптечку, очень много материалов там, которые нужны каждому бойцу. Пайтахның сербес инсалар евінде Қырым-татар музыкасының ақшамы кечті. Ақшам девамында белі Қырым-татар бестикер вечалғыжы Джемил Кариков ұсталық нен миллиалетлерді чалып, әрбір алет ақында икея етті. Кечкене салонда Қырым-татар музыкасының дінемеге істегенлерінің сайысы аз дегіл. Власне, цікаво почути вживу татарську музику. Маю багато уявлень щодо неї, хотілося почути насправді, як це звучить. Знаете, я буду играть на наших национальных инструментах, которые широко бытовали в Крыму столетиями. Вот сейчас наметился процесс возрождения этих инструментов. Собственно говоря, мы эту работу начали еще в Крыму. Здесь, в Киеве, эта работа продолжается. И я должен сказать, что к этому есть неподдельный интерес у киевлян. Вообще в Украине к этому есть интерес. Киев сәкенлерінің диққатына ilk olarak зурна алеті көстерілді. Джемил Кариков өзінің әрбір чықышы оғындай çalınacak алеті ақында тариф етті. И третья струна представлена двумя струнами, настроенными также в октаву. Правильное название этого инструмента – узун сап бадлама. Bu alette ise Джемил Кариков қадими Қырым-татар еріні icra etті. Но здесь слово «междиск» имеется в виду «собрание». Bundan da gayrı akşam devamında Halil Halilov ve Cemil Karikov'un kızı Melek çıkışta bulundular. Музыка акшамы 2 сааттан зияде devam etti. Заходи саме пов'язані з кримськотатарською музикою не часто відбуваються, тому, по-моєму, це чудово. І хотілося б, щоб таке було більше. Наталка Калинка, Асан Эминов, Заман, АТР.
Түркия оқу йортлары келечек сенесі дигер девлеттен келген абитуриентлер için стипендиаль тасил için аризалар қабыл етмеге башлады. Весихалар февраль 28-ден март 31-не қадар қабыл етілежек. Түркия бурслары стипендияны әлді етмек için аризаларны Түркия бурслары gov.tr сайтына электрон шекелде yoламақ керек. Тәфсилатлы малюмат için Қырым татар халқының милли меджлисіне мураджат етмеге мүмкін. Бұл сонки хаберіміз еді бір-бірімізге дестек көстермеге ұнытмайық бірлігімізні сақламаға тырышайық. Сағылықнен қалымыз.